أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Сегодня я продолжу свой рассказ о Хазрате Усмане, да будет доволен им Аллах. Во времена посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, состоялся поход под названием Заат-Турика. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправил войско в количестве 400 человек в поход против племен Бану Салиба и Бану Махариб. Эти племена были ветвями племени Гатфан. Согласно другому повествованию, в поход было отправлено 700 воинов. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вместо себя оставил в Медине Хазрата Усмана в качестве амира. Согласно другому повествованию, посланник Аллаха назначил амиром Хазрата Абу Зара Гифари. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, доехал до местности Нахаль, которая находится недалеко от местности Наджад, он увидел, что его уже ждет очень большое войско. Оба войска встали напротив друг друга, но эта битва так и не состоялась. Во время этого похода мусульмане впервые совершили салятуль хауф, молитву, совершаемую в условиях опасности. Первая причина, по которой этот поход получил свое название, состояла в том, что сподвижники ставили заплатки на своем знамени. Также говорилось о том, что в этом районе находилось дерево или гора, и по этой причине этот поход получил название Заат-Турика. Абу Муса Ашари повествует: «В этой войне на 6 человек приходился один верблюд. Мы по очереди передвигались на этом верблюде. Наши ноги были так сильно изранены, что выпадали ногти. Мы обвязывали свои ноги тряпками, и по этой причине этот поход был назван Заат-Турика». Согласно источникам по истории ислама, поход под названием Заат-Турика состоялся в 4 году по хиджре. Однако имам Бухари утверждал, что этот поход состоялся после битвы при Хайбаре, поскольку в ней принял участие Абу Муса Ашари, который принял ислам после битвы при Хайбаре, поэтому существует предположение, что этот поход состоялся в 7 году по хиджре. В хадисах Сунан Насаи есть повествование, связанное с покорением Мекки. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отдал приказ покончить с некоторыми людьми.
Хазрат Масаб бин Саад повествует со слов своего отца. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, после победы над Меккой простил всех, кроме 4 мужчин и 2 женщин. Он приказал покончить с ними, даже если они будут укрыты за покровом Каабы. Это были Икрима бин Абу Джахаль, Абдулла бин Фаталь, Мукайс бин Саваба и Абдулла бин Саад бин Аби Сара. Когда поймали Абдуллу бин Хатала, он сказал: «Если что-то спасет меня на море и на суше, то это только моя правдивость и искренность». Затем он сказал: «О Аллах, я твердо обещаю, что если ты спасешь меня от этой бури, я пойду к Мухаммаду и положу свою руку на его руку, и я обязательно найду его прощающим». После этого он пришел к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и принял ислам. Что касается Икримы бин Абу Джахла, то он бежал в сторону моря. За ним приехала его жена, которая уговорила его вернуться обратно. Что касается Абдуллы бин Сара, то он укрылся в доме Хазрата Усмана. Он тоже вместе с Хазратом Усманом пришел к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Хазрат Усман, обратившись к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, попросил его принять баят, обет верности Абдуллы бин Сара. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, трижды покачав своей головой, отказался от этого, однако позднее он все-таки принял его баят. Спустя некоторое время посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, обратившись к сподвижникам, сказал: «Почему вы не покончили с ним, видя мое нежелание принимать его обет верности?» Сподвижники ответили: «О посланник Аллаха, мы покончили бы с ним, если бы увидели только намек ваших глаз». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал им: «Глаза пророка не могут быть вероломными». Это повествование встречается в хадисах Сунан Абу Дауд. В другом повествовании Абдулла ибн Аббас повествует: Абдулла бин Саад бин Аби Сара был писцом откровений посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, однако позднее сатана ввел его в заблуждение, и он присоединился к неверным. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, приказал покончить с ним в день победы над Меккой. Однако Хазрат Усман бин Аффан попросил за него прощения, и посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, простил его. Позднее посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, по этому поводу сказал: «Почему вы не покончили с ним, видя мое нежелание принимать его обет верности?» Я считаю, что последнюю часть этого хадиса можно подвергнуть сомнению, поскольку посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, был победителем, и он имел полное право покончить с ним. Я думаю, что эти слова были добавлены со слов того, кто передавал этот хадис. Более того, этих слов нет в хадисах Бухари и Муслим. Также их нет в хадисах Абу Дауд.
Хазрат обетованный реформатор, комментируя 15-й аят суры Аль-Муминун, сказал: с этим аятом связано одно историческое событие. Я считаю уместным упомянуть об этом. Когда не спосылались откровения, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вызывал его для записи откровения. Однажды он продиктовал ему 14 и 15 аяты суры Аль-Муминун, то есть «Потом мы вырастили его в другое творение». И в этот момент из его уст невольно вырвались слова: «Благословен же Аллах, наилучший из творцов». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Запиши их как откровение». Этот несчастный человек не знал, что конец этих аятов будет именно таким, и он подумал, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, взял в качестве откровения эти его слова, а весь остальной Коран он измыслил от себя, упаси Аллах. И по этой причине этот человек и стал отступником. После победы над Меккой посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, повелел покончить с некоторыми людьми, и среди них был Абдулла бин Саад бин Аби Сарах. Но Хазрат Усман взял его под свою защиту. Повествовалось, что 3-4 дня он скрывался в доме Хазрата Усмана, и в один из них посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в Мекке стал принимать баяты, обеты верности у людей. Хазрат Усман привел туда Абдуллу бин Саада бин Аби Сараха и попросил, чтобы он принял у него баят. Что касается принятия ислама Икримой бин Абу Джахлем, то об этом я уже рассказывал. Но я еще раз коснусь этой темы, поскольку относительно нее есть некоторые отличия. Икрима был среди тех людей, с которыми нужно было покончить по приказу посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, поскольку Икрима и его отец Абу Джахаль подвергали мусульман очень сильным мучениям. В день победы над Меккой Икрима убежал в сторону Йемена, а его жена приняла ислам и попросила посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, предоставить ему гарантию безопасности. И посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал, что он в безопасности. Она сразу же отправилась за Икримой и застала его на корабле, который уже был готов к отправлению. Она подошла к нему и стала настойчиво просить: «О, двоюродный брат, я пришла к тебе от самого лучшего, самого благочестивого и самого доброго из людей». Затем она сказала ему: «Я попросила у посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, гарантию безопасности для тебя, и он дал ее». Таким образом, он возвратился обратно вместе со своей женой и принял ислам, и его ислам был прекрасным. Еще в одном месте повествуется: когда Икрима пришел к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, он спросил его: «О Мухаммад, вот эта женщина сообщила мне, что ты даровал мне безопасность». «Совершенно верно», — ответил пророк, — «ты в безопасности». Затем Икрима сказал: «Свидетельствую, что нет Бога, кроме Аллаха, и воистину Мухаммад его раб и его посланник». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, очень обрадовался этому. После этого посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, обратившись к нему, сказал: «Сегодня ты можешь попросить у меня все, что я давал кому-либо, и ты получишь это». Икрима ответил: «Я прошу тебя простить всю мою прежнюю вражду,
любые действия, которые были направлены против тебя, и любые мои злые слова, сказанные мною тебе лично, или же в твое отсутствие». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «О Аллах, прости же ему всю его прошлую вражду и любые действия, направленные на то, чтобы погасить твой свет, как он хотел этого». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, очень обрадовался принятию ислама Икримой и подарил ему свою накидку. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Добро пожаловать тому человеку, который пришел к нам, будучи верующим и мухаджиром». Затем Икрима стал одним из великих сподвижников. Его принятие ислама стало исполнением одного сна посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Во сне он увидел в раю кисть винограда. Ему понравилась эта кисть, и он спросил, кому принадлежала эта кисть винограда. Ему сказали, что эта кисть винограда приготовлена для Абу Джахла. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, очень удивился и сказал: «В рай могут попасть только верующие. Как Абу Джахль может попасть туда?» Позднее, после принятия ислама Икримой, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, разъясняя свой сон, сказал, что в его сне под кистью винограда для Абу Джахля подразумевался Икрима. Битва при Табуке состоялась в 9 году по хиджре. Вторым названием этой битвы является Джайшуль-Усра, то есть войско, которое испытало большую трудность. Хазрат Усман бин Аффан совершил много пожертвований для подготовки этого войска. В это время Хазрат Усман собирался в Сирию с караваном из 100 верблюдов. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, призвал к пожертвованию для подготовки к этой войне, Хазрат Усман подарил ему всех этих 100 верблюдов вместе с поклажей. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, во второй раз призвал к пожертвованию, Хазрат Усман подарил ему еще 100 верблюдов вместе с поклажей. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в третий раз призвал к пожертвованию, Хазрат Усман и на этот раз подарил ему 100 верблюдов вместе с поклажей. Спустившись с минбара, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в связи с этим сказал: «После этого дня ничто не повредит Усману, что бы он ни делал». Эти слова он повторил трижды. Кроме этого, Хазрат Усман пожертвовал 200 окия золота. Еще в одном месте повествуется: Усман принес 1000 динаров и высыпал их перед посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и он, перебирая их рукой, сказал: «После этого дня ничто не повредит Усману, что бы он ни делал». И эти слова он повторил дважды. Еще в одном месте повествуется: однажды Хазрат Усман пожертвовал 10 000 динаров, и посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вознес за него мольбу со словами: «О Усман, пусть Всевышний Аллах простит твои как явные, так и скрытые грехи до судного дня. Теперь ты не должен беспокоиться о любом деле, совершенном тобой». Согласно еще одному повествованию, Хазрат Усман пожертвовал 1000 верблюдов и 70 лошадей. Согласно еще одному повествованию, однажды посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, обращаясь к Хазрату Усману, сказал: «О Усман, пусть Всевышний Аллах простит твои как явные, так и скрытые грехи до судного дня. Теперь ты не должен беспокоиться о любом деле, совершенном тобой. После этого Всевышний Аллах не будет обращать внимания на твои недостатки». Согласно другому повествованию, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, молился за Хазрата Усмана со словами: «О Аллах, будь доволен Усманом, поскольку я доволен им».
Хазрат обетованный реформатор в этой связи сказал: некоторые сподвижники пожертвовали имущество своих домов ради подготовки к войне. Они продавали даже свои личные вещи для того, чтобы помочь другим. Однажды посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, объявил о необходимости сбора средств для снаряжения войска. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, обратившись к своим сподвижникам, сказал: найдется ли среди вас тот, кто пожертвует свое имущество ради этого? Хазрат Усман, услышав его слова, сразу же принес и бросил все свое имущество к ногам посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. И посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: Усман уже купил рай для себя. Мусульмане покупали воду из соседнего колодца. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, обратившись к своим сподвижникам, спросил: найдется ли среди вас тот, кто купит этот колодец? Хазрат Усман ответил: да, о посланник Аллаха, я куплю его. Таким образом, Хазрат Усман купил этот колодец и подарил его мусульманам. После этого посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: Усман купил себе рай. Кроме этого, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал, что Усман купил себе рай еще по одному случаю. Таким образом, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, трижды произнес эти слова в отношении Хазрата Усмана. Во время заключения Худайбийского мирного договора, когда сподвижники принесли баят, обет верности, посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, Хазрат Усман отсутствовал. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, положив одну свою руку на вторую, сказал: это рука Усмана. Однажды посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, обратившись к Хазрату Усману, сказал: о Усман, Бог облачит тебя в одеяние, и лицемеры будут уговаривать тебя снять это одеяние, но ты не снимай его. Из этого становится ясным, что лицемеры станут его противниками. Хазрат третий халиф обетованного Мессии, повествуя о пожертвованиях Хазрата Усмана, сказал: однажды посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, призвал к пожертвованию, и Хазрат Абу Бакр принес все свое имущество. Хазрат Умар пожертвовал половину своего имущества. Хазрат Усман сказал, что оплатит все расходы на подготовку 1000 воинов. Кроме этого, он пожертвовал 1000 верблюдов и 70 лошадей. В период халифата Хазрата Абу Бакра Хазрат Усман был одним из тех людей, с кем советовался халиф. Он всегда советовался с Хазратом Усманом в важных вопросах. После того, как Хазрат Абу Бакр покончил со смутой, он собирался отправить свои войска в Византию, и в этой связи он попросил совета у сподвижников. Хазрат Усман сказал ему: вы всегда желаете блага мусульманам, и поэтому недопустимо ставить под сомнение ваши намерения. После этого слова Хазрата Усмана подтвердили Хазрат Алха, Хазрат Зубейр, Хазрат Саад, Хазрат Абу Убайда, Хазрат Саид бин Зейд. Они сказали: мы не будем поступать против вас, и мы не будем упрекать вас. Затем свое мнение высказали Хазрат Али. Услышав мнение всех сподвижников, Хазрат Абу Бакр поднялся со своего места и, вознеся хвалу Всевышнему Аллаху и призвав благословение на посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: Всевышний Аллах оказал вам милость посредством ислама. Всевышний Аллах оказал вам честь посредством джихада. Всевышний Аллах даровал вам превосходство над всеми религиями. О рабы Аллаха, готовьтесь к войне Сирии против Византии. Затем он спросил совета, кого назначить своим наместником в Бахрейне после Авана бин Саида. Хазрат Усман сказал: назначьте того, кого назначил сам посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Ведь этот район принял ислам посредством именно этого человека, который хорошо разбирается в обычаях этих людей, то есть Алла бин Хазраму.
Хазрат Абу Бакр согласился с этим предложением и назначил его на этот пост. Ибн Аббас передает: во времена Абу Бакра началась засуха, и люди, собравшись, сказали ему: небеса не проливают дождя, земля ничего не производит, и люди находятся в очень тяжелом положении. Абу Бакр сказал: идите и проявляйте терпение, ибо очень скоро Всевышний Аллах облегчит вашу участь. Очень скоро из Шама, Сирия, прибыли караваны Усмана, сотни верблюдов, груженных пшеницей и продуктами. Тогда люди собрались у дома Усмана и постучали в его двери. Усман вышел к ним в сопровождении группы людей и спросил: «Чего вы хотите?» Они ответили: «Время голодное, небеса не проливают дождей, и земля ничего не рождает. Положение людей очень трудное. Мы узнали о том, что у тебя есть еда. Продай нам ее, чтобы мы могли обеспечить бедных мусульман». Усман ответил: «С радостью, заходите и покупайте». Торговцы вошли и увидели, что зерно сложено в доме Усмана. Усман спросил их: «О торговцы, какую прибыль вы дадите мне по сравнению с той ценой, по которой я купил это зерно в Шаме?» Они ответили: «За каждые 10 дирхемов 12». Усман сказал: «Мне уже предложили большую прибыль». Торговцы сказали: «Тогда за каждые 10 дирхемов 15». Усман сказал: «Мне уже предложили больше». Торговцы сказали: «О Абу Амр, в Медине нет торговцев, кроме нас. Кто же предложил тебе такую прибыль?» Усман ответил: «Всевышний Аллах обещал мне за каждый дирхем 10. Можете ли вы предложить больше?» Они ответили: «Клянемся Аллахом, нет». Усман сказал: «Поистине, я свидетельствую, что отдаю это зерно, чтобы оно стало милостыней для бедных мусульман».
Ибн Аббас сказал: «В ту ночь я видел во сне посланника Аллаха на пегом коне, в одеянии и в сандалиях из света, и в руках его был посох из света. И он спешил куда-то. И я сказал ему: «О посланник Аллаха, я соскучился по тебе и по беседам с тобой. Куда же ты торопишься?» Он ответил: «О Ибн Аббас, поистине Усман подал милостыню, и Аллах принял ее от него и даровал ему супругу в раю, и нас позвали на свадебное угощение». Сейчас я немного расскажу о том, какую роль сыграл Хазрат Усман в период халифата Хазрата Умара. Хазрат Умар всегда советовался со сподвижниками относительно государственной казны. Однажды Хазрат Усман посоветовал Хазрату Умару пользоваться казной самому вместе с другими людьми, но при этом ничего не фиксировать. Когда мусульмане стали побеждать и было получено много трофеев, Хазрат Умар еще раз созвал всех сподвижников и попросил у них совета. В этой связи Хазрат Усман сказал: «Я вижу, что богатств стало больше, и теперь нужно произвести перепись населения. Я думаю, что если мы этого не сделаем, нам будет трудно. Может получиться так, что тот или иной человек получит трофеи дважды». Услышав такой совет, Хазрат Умар произвел перепись населения. Все данные переписи населения были зарегистрированы. После этого каждый человек регулярно стал получать жалования и пособия из государственной казны. Относительно Хазрата Усмана было пророчество, о котором я уже упоминал. Это пророчество гласило: «О Усман, Бог облачит тебя в одеяние, лицемеры будут уговаривать тебя снять это одеяние, но ты не снимай его». Передается от Абу Бакра, что однажды посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, спросил: «Кто из вас видел сон?» Один человек сказал: «Я. Мне приснилось, что с неба спустились весы, и вы с Абу Бакром были взвешены, и ты перевесил. Затем были взвешены Абу Бакр и Умар, и Абу Бакр перевесил. Затем были взвешены Умар и Осман, и Умар перевесил. А потом весы были подняты обратно. И по лицу посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сподвижники заметили, что ему было неприятно слышать это». Джабир ибн Абдуллах со слов своего отца рассказывал, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Поистине, этой ночью один праведный человек увидел во сне, что Абу Бакр зацепился за посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Умар зацепился за Абу Бакра, а Усман зацепился за Умара». Джабир передает: «Когда мы поднялись, чтобы разойтись, мы сказали: праведный человек – это посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. А что касается того, что они цеплялись друг за друга, то это означает, что для них предопределено продолжать это дело, с которым Всевышний Аллах направил к людям посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха». Передается от Самуры ибн Джундуба, что один человек сказал: «О посланник Аллаха, я видел во сне, что с небес спустилась бадья с водой, и Абу Бакр подошел, взялся за ее края и попил совсем немного.
Потом подошел Умар, взялся за бадью и пил так, что чрево его наполнилось. Затем подошел Усман, взялся за бадью и тоже напился так, что чрево его наполнилось. А потом подошел Али, взялся за бадью, и вода в ней пришла в движение, и часть ее выплеснулась на него. В этих хадисах был описан порядок, в котором будут править праведные халифы. Здесь также было упомянуто о том, что период халифата Хазрата Али будет трудным. Хазрат Мусавар бин Махрама повествует: когда Хазрат Умар был здоров, ему говорили, что будет лучше уже сейчас назначить себе преемника, но он не соглашался с этим. Однажды, поднявшись на минбар, он сказал: «Когда я умру, этот вопрос будут решать 6 человек. Это те люди, которыми был доволен посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, еще при жизни. Это Хазрат Али бин Абу Талиб, Хазрат Зубейр бин Аввам, Хазрат Абдурахман бин Ауф, Хазрат Усман бин Аффан, Хазрат Талха бин Убайдулла и Хазрат Саад бин Малик, да будет доволен ими Аллах. Знайте, что они должны поступить, проявляя богобоязненность и справедливость». Абу Джафар повествует: Хазрат Умар бин Хаттаб сказал: если при решении этого вопроса они получат по 2 голоса, то они должны снова собраться для решения этого вопроса. Если на одной стороне будет 4 человека, а на другой 2, то вопрос будет решен в пользу большинства. Если они разделятся пополам, решающий голос останется за Абдурахманом бин Ауфом, все люди должны подчиниться им. Хазрат Абдурахман бин Саид повествует: после ранения Хазрат Умар назначил Хазрату Сухейба возглавлять коллективный намаз. Он трижды повторил: «Сухейб будет вашим имамом». Решение этого вопроса будет возложено на этих 6 сподвижников. Все должны подчиниться им, тем же, кто не подчинится им, следует отрубить голову. Хазрат Анас бин Малик повествует: находясь при смерти, Хазрат Умар позвал к себе Хазрата Талху и сказал: «Выбери 50 человек и заставь этих 6 человек принять решение о выборе своего амира в течение 3 дней». Затем он сказал: «О Аллах, Ты один являешься свидетелем этого». Исаак бин Абдулла повествует: после похорон Хазрата Умара, Хазрат Абу Талха некоторое время стоял у его могилы и затем присоединился к этим 6 сподвижникам. Эти люди доверились в этом вопросе Абдурахману бин Ауфу. Они сказали, что он имеет право выбрать того, кого он пожелает. Абу Талха вместе со своими людьми стоял возле дома Абдурахмана до тех пор, пока они не принесли баят верности Хазрату Усману. Хазрат Сальма бин Абу Сальма со слов своего отца повествует: Хазрат Абдурахман бин Ауф самым первым принес обет верности Хазрату Усману, затем это сделал Хазрат Али. Освобожденный раб Хазрата Умара, Умар бин Умейра, со слов своего деда повествует: «Я видел, что самым первым, кто принес обет верности Хазрату Усману, был Хазрат Али и затем другие люди». В хадисах Бухари повествуется о том, что когда Хазрат Умар получил ранение, он дал наставление будущему халифу. Он сказал: «Я не могу назвать достойных стать халифом, кроме этих людей».
Это те люди, которыми посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, был доволен еще при жизни. Это Хазрат Али бин Абу Талиб, Хазрат Зубейр бин Аввам, Хазрат Абдурахман бин Ауф, Хазрат Усман бин Аффан, Хазрат Талха бин Убайдулла и Хазрат Саад бин Малик. Абдулла бин Умейр тоже примет участие в этом деле, но он не имеет права стать халифом. Об этом я уже рассказывал, но сейчас я коротко еще раз напомню об этом. Одним словом, после похорон Хазрата Умара, Хазрат Абдурахман бин Ауф сказал: Хазрат Зубейр сказал: «Я буду согласен с решением в пользу Али». Хазрат Талха сказал: «Я буду согласен с решением в пользу Усмана». Хазрат Саад сказал: «Я буду согласен с решением в пользу Абдурахмана бин Ауфа». Хазрат Абдурахман, обращаясь к Хазрату Али и Хазрату Усману, сказал: «Кто из вас уступит свое право другому?» В этом случае тот, в пользу которого уступит другой и будет заботиться о деле Всевышнего Аллаха и Ислама. Услышав эти слова, оба почтенных человека промолчали. После этого Хазрат Абдурахман сказал: «Доверьтесь мне в этом деле, и я уверяю вас в том, что выберу того, кто будет лучшим среди них. При этом я не проявлю никакого пренебрежения. Я сам возглавлю этот комитет». После этого Хазрат Абдурахман взял одного из них за руку и вывел его на середину. Он сказал ему: «Ты являешься родственником посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Ты сам прекрасно знаешь, каким статусом в исламе ты обладаешь. Аллах свидетель, я знаю, что если я назначу тебя халифом, то ты обязательно поступишь справедливо. Однако, если халифом будет назначен Усман, то ты обязательно подчинишься ему». Тот, кого он вывел на середину, был Хазратом Али. Затем он вывел на середину Хазрата Усмана. Он сказал ему те же самые слова и взял с него твердое обещание подчиниться принятому решению. После этого, обратившись к Хазрату Усману, он попросил его протянуть свою руку и принес ему обет верности. Затем это сделал Хазрат Али. После того, как Хазрат Али пришел домой, все его домочадцы тоже принесли свой обет верности Хазрату Усману. Хазрат обетованный реформатор относительно смерти Хазрата Умара и избрания Хазрата Усмана сказал: «Когда Хазрат Умар, да будет доволен им Аллах, был ранен и понял, что пришло время его смерти, он назначил 6 человек и посоветовал им избрать халифом одного из них. Среди них были Хазрат Усман, Хазрат Али, Хазрат Абдурахман бин Ауф, Хазрат Саад бин Аби Вакас, Хазрат Зубейр и Хазрат Талха, да будет доволен ими Аллах. В дополнение к ним он включил также Хазрата Абдуллу бин Умара, да будет доволен им Аллах, в качестве советника, но не объявил его обладателем права на халифат. Он также предупредил, что эти люди должны принять решение в течение 3 дней, и Хазрат Сухейб, да будет доволен им Аллах, должен возглавлять молитву в течение этого периода времени. Он назначил Хазрата Мигдада ибн Аль-Асвада, да будет доволен им Аллах, наблюдать за процессом консультаций и выборов, и поручил ему собрать коллегию выборщиков в одном месте и охранять их. Он дал еще несколько указаний. Народ должен принести обет верности тому, кто будет избран большинством голосов, и если кто-то откажется это сделать, то он должен быть убит. Если у каждой из сторон будет по 3 голоса, то Хазрат Абдулла ибн Умар, да будет доволен им Аллах, даст рекомендацию, кто должен стать халифом.
Если члены комитета избирателей не согласятся с решением Хазрата Абдуллы ибн Умара, то халифом должен быть назначен человек, избранный Абдурахманом ибн Ауфом. Этот вопрос обсуждали 5 из этих людей, поскольку Хазрата Талхи в то время не было в Медине, но они не могли прийти к какому-либо выводу. Спустя очень долгое время Хазрат Абдурахман ибн Ауф спросил, не хочет ли кто-нибудь отозвать свое имя, но все они промолчали. После этого Хазрат Абдурахман ибн Ауф отозвал свое имя, затем Хазрат Усман отозвал свое имя, и затем еще 2 сделали то же самое. Хазрат Али промолчал. Наконец, члены комитета избирателей взяли с Хазрата Абдурахмана ибн Ауфа обещание, что он будет полностью беспристрастным, и возложили ответственность за принятие решения на него. В течение 3 дней Хазрат Абдурахман ибн Ауф посещал каждый дом в Медине, чтобы узнать мнение каждого мужчины и каждой женщины по этому вопросу. И все они выразили свое согласие с выбором халифом Хазрата Усмана, да будет доволен им Аллах. Аллама ибн Саад написал, что Хазрат Усман начал принимать баяты и обеты верности в понедельник 29-го Зуль-Хиджа. Ибн Сабра повествует, когда Хазрат Усман был избран халифом, Абдулла бин Масуд сказал, «Был избран самый лучший человек из нас, и в его избрании мы не проявили никакого пренебрежения». После своего избрания Хазрат Усман произнес речь. Исмаил бин Ибрахим бин Абдурахман бин Абдулла бин Абу Рабия Махзуми со слов своего отца повествует. После своего избрания Хазрат Усман вознес хвалу Всевышнему Аллаху и сказал, «О люди! Поистине, начало пути трудное, и если я буду жив, в будущем я обращусь к вам с речью так, как это следует. Я не оратор, но надеюсь, что Всевышний Аллах научит меня говорить перед людьми». Бадр бин Усман со слов своего дяди повествует. После своего избрания Хазрат Усман вышел к людям. Он выглядел печальным. Сначала он воздал хвалу Всевышнему Аллаху и призвал благословение на посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Затем он сказал, «Вы пребываете в таком доме, который вам рано или поздно придется покинуть. Все вы окружены смертью, и этот враг может напасть на вас как утром, так и вечером. Поэтому совершайте благие деяния до нападения этого врага. Этот мир украшен обманом, но он не должен обмануть вас. Сатана не должен ввести вас в заблуждение относительно Всевышнего Аллаха. Вы должны получить назидание от тех, кто уже умер. Постарайтесь в меру своих возможностей не проявлять пренебрежения. Куда ушли мирские люди, которые жили до вас? Они хорошо вспахнули эту землю, заселили ее и долго получали пользу от нее. Разве земля не отбросила их? Вы тоже должны быть брошены туда же, куда бросил их Всевышний Аллах. Ищите у него будущего мира, поскольку будущий мир является самой лучшей вещью. Рассказывая о будущем мире, Всевышний Аллах изрекает.
И приведи им пример мирской жизни. Она подобна воде, которую мы ниспослали с неба. Потом смешалась с нею растительность земли, а потом она стала сухим сором, который развеивают ветра. И Аллах над всякой вещью властен. Богатство и дети – украшение мирской жизни, но неприходящие благие дела лучше у владыки твоего воздаянием и лучше надеждой. В период халифата Хазрата Усмана Всевышний Аллах даровал исламу победы. Это победа над Африкой, Алжиром и Марокко. Победа над Андалусией, Испания, была одержана в 27 году по хиджре. В 28 году по хиджре была одержана победа над Кипром. В 30 году по хиджре над Табаристаном. В 21 году по хиджре над Савари, Арменией и Хорасаном. В 32 году по хиджре над Маур-Рус, Талканом, Харьябом, Джузаджаном, Тахаристаном, Бали-Харадом. В период халифата Хазрата Усмана ислам достиг Индии. В 27 году по хиджре Хазрат Усман направил Абдуллу бин Аби Сираба в Африку во главе 10-тысячного войска. Под Африкой имеется в виду Марокко и Алжир. В 27 году по хиджре, по милости Всевышнего Аллаха, была одержана победа над Андалусией. Хазрат Усман отправил из Африки в Андалусию Абдуллу бин Нафи бин Хусейна Хайри и Абдуллу бин Нафи бин Абд Кайса. Они вместе со своим войском прямо из Африки направились в Андалусию, и Всевышний Аллах даровал им победу. В 29 году по хиджре была одержана победа над Кипром. Абу Машир говорил, что победа над Кипром была одержана в 33 году по хиджре. Согласно другим повествованиям, победа над Кипром была одержана в 27 году по хиджре. Согласно Табари и Битая Ванихая, Кипр был завоеван в 28 году по хиджре. Из сподвижников в этой войне принимали участие Хазрат Абу Зар Гифари, Хазрат Абада бин Самид, его супруга Хазрат Уми Харам бинат Мальхан, Хазрат Мигдад, Хазрат Абу Дарда, Хазрат Шадад бин Ауф. Кипр – это островное государство на Среднем Востоке, в котором были сады и шахты. Кипр был завоеван амиром Муавией в период халифата Хазрата Усмана. В этой войне принимал участие Хазрат Уми Харам бинат Мальхан. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, задолго до этого предсказал ее мученическую смерть. Она хотела сесть верхом, но упала и в результате этого сломала шею и умерла. Иншаллах, мы продолжим свой рассказ в следующий раз. Сегодня я снова хочу обратить ваше внимание на мольбы за мусульман Ахмади Пакистана. Пусть Всевышний Аллах улучшит их положение. Пусть Всевышний Аллах дарует им возможность исправить себя и укрепить свою связь с Богом. Пусть Всевышний Аллах превратит весь этот мрак в свет. Пусть наступит такое время, когда мусульмане Ахмади станут благополучно выполнять свои обязанности. Аминь. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر